Так? Не, не, диктофон. Все тренер по Первое для нас это в техническом плане важная победа. Мы выровняли счет. Серия переезжает в Мариуполь. Но для болельщиков сегодня действительно игра была достойная. Плей-офф в финальной серии. До последнего что было на волоске, качели или... В одну сторону, в другую. Где-то сыграл запас в очках в первых четвертях. Благодаря этому мы, наверное, выбрали выиграли сегодня. А вообще я доволен, как ребята сегодня проявили себя в защите. То есть выполнили практически наши надумки. Спасибо им за это команда. Э, собрал 15 на, чужом щите, на щите Чем это связано? И какова Будет ли он Ну, вы знаете, в баскетболе, наверное, нет команд, бывают игры у команд, когда а вот такие, не знаю, потеря концентрации или удача для соперника, что мяч в сторону, ну бывают такие ситуации. Могу вам сказать, это не специально. Мы давали им подборы делать. По Алексею Печерову я могу сказать, ну, если он вернется в команду играть, то он мне нужен полностью на 100% здоровым. Пока, пока он не на 100% здоров. Поэтому я не могу сказать, что он сможет играть. Если бы был на 100%, он бы уже был у нас в составе и на скамейке сидел другое дело, сколько бы времени ну, отпускалось бы угу. в игре, это уже было. Бы. Спасибо. Еще пытание?